сплошные один придурок. Салют, сами вы придурки! Пока реальные пацаны катают уже в полный газ, реальные спортсмены продолжают наслаждаться своими прошлогодними эмоциями. Вот один из моих любимых подписчиков, спортсменов, Сергей Курмаев, разрешил пару своих видосов показать в обмен на рекламу его YouTube. Выполняем! Вот канал Сергея и гоночной команды ScarTeam, а далее пойдут два видеофрагмента с Moscow Raceway. Первый – кусочек тренировки, кстати, у Сергея на MRW менее 1.45. А второй фрагмент – это старт гонки BMW Cup, где Сергей Курмаев в итоге стал третьим. Смотрим видео и ждем ваше мнение в комментариях, нужны ли вам такие онборды или нет. Достаточно уличных гонок.